people, to see so many companies come and go so quickly. The blessing that is behind all of this is that that is a filtering process, a filter of the people that persevere through that process, the people that see the right parts of the business and the wrong parts of the business continue to trek forward and come together. And so this speeding up of companies launching and companies going out of business, I believe has allowed a massive group of people who've been through that process to come together, who know what needs to be done the right way, and to be prepared for something that's going to last long term. И можно сказать, что вот этот процесс появления и исчезновения компаний имеет свою позитивную сторону, потому что, да, с одной стороны, это всегда, ну, плохо, печально, когда кто-то страдает от закрытия компании, но, тем не менее, благодаря вот этому процессу самые стойкие, можно сказать, остались, и они, человек набирается опыта, начинает понимать, где настоящие компании, а где какие-то компании-однодневки, и со временем такие люди начинают объединяться. So the people we have today as a part of our corporate team, as well as our consultants and everyone who's a part of operations, as well as all of the affiliates that are leading the field, are people that have massive amounts of experience. They have good intentions, they're excellent, they're talented, and we're all together, I believe, to do something that's never been done before because we're an all-star team. И администрация компании, юридическая служба и лидеры, которые сейчас стоят у истоков структур, ну, по мнению Сала, что действительно вместе мы можем сделать большие дела, объединив усилия, потому что если сложить опыт всех вот этих людей и администрации, и партнеров, то получится в сумме опыт огромный на работу. So as you can already see, we're taking our time with this rollout. We're not trying to rush anything. It's important for people to know that too many companies, they rush the rollout because there's so much pressure from people who want to get started quickly because of the excitement. And a lot of times when companies rush the launch process, a lot of mistakes get made, and the same people that the company was trying to keep excited are the same people that become frustrated because processes get rushed too fast. И, как вы можете заметить, мы не спешим с процессом запуска. Мы стараемся все делать, ну, по порядку, потому что часто можно наблюдать такую картину, что компания очень торопится запуститься, и партнеры все воодушевлены, партнеры торопят компанию, давайте, давайте быстрее. Но потом, когда из-за этой спешки начинаются проблемы, те же самые партнеры, которые всех торопили, начинают разочаровываться, начинают негативить и возмущаться, почему там что-то неправильно происходит. Now, of course, we are, as a company, are very excited with the growth we're seeing. We actually are now over 50,000 pre-registered accounts throughout over 100 countries in the world. И мы очень, ну, впечатлены тем ростом, который видим на данный момент. У нас уже, did I get right? So we've got already 50,000 registrations? Yes, 50,000, yes. Oh, great. То есть уже на сегодняшний день у нас 50 тысяч регистраций уже сделано. То есть это, ну, отличный результат, и да, мы в целом очень рады. And right now we're watching the globe, we're watching all of the different countries, the leadership that's rising up inside these countries, and we're looking to see who are going to be the number one countries that we work with, based on their growth and based on their professionalism and their ability to follow directions. And we believe with the leaders that we've spoken to so far from the Russian community, we believe that Russia can be one of the number one countries in the world for our company.
И на данный момент вот эти 50 тысяч партнеров, которые зарегистрированы, они из 100 стран, то есть стран много. И, как Сол говорит, мы сейчас наблюдаем и смотрим, как работают команды из разных стран. И, конечно, обращаем внимание на то, с какой скоростью и с каким качеством эти структуры работают. И, конечно, руководство компании ищет тоже лидеров. И по их наблюдениям российская, русскоязычная, будем так говорить, русскоязычная команда, можно сказать, входит в число таких лидеров. And so we look forward as a company to building our relationship with the Russian people, a relationship that we intend on making a long-term success with this project. И, конечно, они как компания хотят выстроить долгосрочные отношения с русскоязычной командой и настроены именно на долгосрочное сотрудничество. And we have a lot of things that are going to happen over the next 7 to 14 days. И в ближайшие 7-14 дней, в ближайшие пару недель очень много нас ждет событий. We'll be starting our beta test of the software products with our leaders first. И за этот период будет запущен бета-тест уже нашего робота программного обеспечения. Сначала он будет доступен только лидерам. Then quickly after, we'll open up the ability for everyone who signed up for the free trial to also access the software products. И после этого доступ будет дан всем, кто зарегистрировался на вот этом этапе до 15 числа, если по нашему времени. То есть этим людям будет предоставлен робот. And then soon after we'll also open up our payment gateways for people who are ready to join our affiliate plan and also our customers who did not qualify for the free trial or customers who want to be placed inside the genealogy. For those three reasons, we'll also be opening up our payment gateways quickly after to allow people to create active accounts to get started with the affiliate program and with the genealogy build-out. И вскоре после этого мы подключим уже возможность платежей, платежные системы, чтобы люди, которые не успели бесплатно зарегистрироваться и получить робота на 30 дней, смогли его оплатить и уже тоже, либо как клиенты пользоваться роботом, либо как партнеры, стать партнерами и уже тоже продвигать этот бизнес. Now, I obviously can't disclose all the details of exactly when you're going to get access to the software product. I can assure you that this whole process starts literally within the next 48 hours or less. But what I can promise you is I will provide communication every moment that there's an update to make sure that your team is fully informed, so you have the full opportunity to take advantage of our promotions. Да, Сол говорит, что он не может прямо сказать точное время, когда именно доступ будет дан, но в ближайшее время будет, дано сообщение, коммуникация, соответственно, чтобы лидеры были в курсе любых последних новостей. Now, Pavel has expressed to me how important it is that all of his leadership group receives the right information as quickly as possible. Да, и Павел тоже просил о том, чтобы именно лидеры получали вовремя точную информацию. So I will be making a direct connection to Pavel also through his leaders, Derek Alexander, with Market Hackers to make sure that he's informed and that he has direct access to the top of the company to make sure that the Russian group can be up to date along with everybody as quickly as possible. Да, и мы позаботимся о том, чтобы через Павла, через Райан Александра тоже передавалась информация, чтобы у русскоязычной группы была вся последняя информация текущая. So stay tuned for updates over the next 24 to 48 hours.
As we let you know how to access the beta test of the software, and we'll make sure that we communicate with you step by step from there. And what I'll do after this point, I have about 5 minutes or 6 minutes left here before I have to get on another very important call with our corporate team. If somebody wants to ask questions, I'll do my best to answer those questions before we meet again. Mm-hmm. И Сол призвал всех быть на чеку в ближайшие 48 часов, потому что в период от 24 примерно до 48 часов как раз будут уже новости, и желательно, чтобы мы были готовы к этим новостям и, собственно, были на связи, потому что от компании будет информация. So, did I get, if I get it right, so you're ready to answer questions, right? Yes, yeah, for the next, I have about 5 or 6 more minutes that I can be available to answer any questions. Окей, да, ребят, можно задавать вопросы, and I'm ready to ask the question right away. Since in the previous company, in the Silver Star, we were reported that there were some problems with this cashback situation because of using these credit cards. So how you are going to avoid this similar situation in this company? Can you please ask for more information? I don't understand which cashback system you're referring to. We got a report that there were some kind of fraudulent actions from some people who paid for the software and got cashback. So they asked their money back. And as I understood, it was a big problem for the company. Yeah. So my question is how you're going to avoid this problem in this company? Chargeback. Okay, so there was... Sorry, not cashback, chargeback. Yeah, that's right. Okay, yeah, I understand now. Yeah, so there's two things that were a big problem for the previous company. And first off, I want to say I was not a part of the corporate team before. I was only an advisor. Окей, я переведу. Да, я задал вопрос. Вот в предыдущей компании была проблема, как нам сообщили, с системой chargeback. То есть люди оплачивали программное обеспечение и потом требовали свои деньги назад по чарджбеку. И это создало проблемы для компании. Вот я спросил, как они собираются в новой компании этого избегать. Сол отвечает, что он не был частью именно администрации компании, он был просто советником. And there was two specific problems that created chargebacks. Да. И, собственно, было две проблемы, из-за которых возникали чарджбеки. The number one problem was we had a online check system with our online bank, and the check system was very low quality, and people were allowed to write fraudulent checks to the company, pretending to pay the company for the product, when in fact the checks were coming from fake bank accounts. It's interesting. Yeah. Первая проблема у нас была в том, что наша система, принимающая платежи, была несовершенной, и принимались чеки, скажем, без должной проверки, и были случаи, когда загружали, можно сказать, мошеннические чеки, на которых, которые фактически ничего не оплачивали, то есть денег не было. So this was brought to the attention of the owners of the previous company. And the person responsible for this refused to make changes quickly, and that became a big liability for the company. Obviously, with this company here, there's a lot more experience with the people involved in ownership, and every system that we produce as a payment solution will be safe and secure for both the customer as well as the company. Да, и в предыдущей компании, когда мы заметили эту проблему и обратились к человеку, который отвечал за систему платежей, он не стал действовать быстро, и это переросло в серьезную проблему. А в данном случае мы уже стараемся делать все на высоком уровне, чтобы это было безопасно как для компании, так и для пользователей.
The second problem was people who called their banks and requested chargebacks. And there's two things here that we need to do to solve that problem for the future. И также вторая была проблема, это когда люди звонили в свои банки и требовали отозвать свои деньги, то есть требовали чарджбека. И мы тоже будем работать над тем, чтобы этого не повторялось. So the first thing is making sure that any time a customer is not satisfied with the product, that instead of doing a chargeback on their credit card, they can go through our refund process, and which keeps the company safe and also allows the customer to get their money back without having to claim fraud inside their credit card. Да, то есть один из шагов, который мы предприняли, это возможность получить возврат денег, то есть не через процедуру чарджбека, когда человек в банк обращается, а именно прямо от нашей компании возврат денег. And the second thing, it comes down to all of us having the same responsibility for this problem, is we cannot set the wrong expectations for our customers, and I'll give you an example of this. И, конечно, это наша общая ответственность, что мы не должны создавать неправильных, нереалистичных ожиданий у наших клиентов. И я приведу пример. In the previous company, so many promises were made to the customers that were unrealistic promises. В предыдущей компании было сделано много, по сути, невыполнимых обещаний. One of the previous owners of the company was making promises that the customers are going to make a lot of money every single month using the software. You know, one of the owners who's no longer with us, you know, he said, hey, you're going to make $500 every month on the Hamilton. You're going to make between 10 and 30% per month with the Benjamin. And all of these were false promises that gave the wrong expectation to the customer. Да, например, там в предыдущей компании людям говорили, вот смотри, ты там, Гамильтон тебе будет делать в месяц $500, к примеру. То есть на депозит 500 получишь еще 500. Или Бенджамин тебе будет делать 10% в месяц. Но это были... На самом деле, нереалистичное ожидание. And so because the owner was giving this message, a lot of the affiliates also started reproducing the same message and making guarantees that the customer will always make money. И вот это, можно сказать, сообщение от руководства, партнеры, дистрибьюторы воспринимали именно как некую гарантию, и они это передавали своим клиентам, то есть начинали давать некие гарантии. So it's very important that we do not try to predict the future. If someone wants to know how much money they can make with the software, then they need to try the software for themselves, because we cannot make guarantees. It's only when you give expectations and then the expectations do not become a reality that someone becomes upset. But if you do not give the wrong expectation, you will keep your customer happy and it'll be safe for the affiliate and safe for the company. Да, если мы, допустим, создаем у человека некие ожидания, и человек приобретает программу и, скажем так, реальность не соответствует его ожиданиям, понятное дело, что он расстраивается, обескураживается. И если мы не будем делать ложных каких-то ожиданий, значит, он и не будет повода расстраиваться. So it's very important, as you see, to identify the specific problems that occurred before and making sure you have the right solutions to these problems. And then executing your solutions. That is what my team and I are committed to do with this project. Да, и как вы можете видеть, когда возникают проблемы, очень важно проанализировать, что было сделано не так, и предпринять соответствующие шаги, чтобы эти проблемы уже устранить. Это то, чем Сол и его команда занимаются. То есть как раз анализом ошибок в предыдущей компании и работают над тем, чтобы в новой компании этого избежать. So I want to say right now you guys are connected
to a top global affiliate with Pavel. Pavel is working directly with the leadership of Market Hackers. This is one of the fastest growing groups in the company. We as a company will make sure that this group is informed and up to date with excellent communication between now and forevermore. And I'll make sure that we continue to do calls like this to keep everybody informed. And thank you for your commitment and for your initial trust. And stay tuned for updates. I'm going to have to be going now to my next call. Thank you very much, Saul. Thank you. Okay, yeah. Thank you guys very much. И Сол прощается и говорит, что коммуникация будет происходить через Павла, через лидеров, и, соответственно, тоже такие встречи, эта встреча не последняя, в дальнейшем будут организованы подобные встречи. Ну вот, собственно, пока на данный момент все. Так, Паша что-то хочет сказать. Да. Я имел возможность говорить с Алом, и было приятно с ним говорить, потому что он действительно человек такой, что будет, что он говорит, он исполняет. И вчера обещал выйти на связь, вышел, хотя очень занята компания сейчас, и они заняты. Но... Паш, а его роль в компании какая? Что конкретно он делает? Он больше, он как бы со стороны, как правильно вести компанию. Он как бы адвайзером был компании Silver Star. И то его выбрали, знаете, когда привели в компанию? В конце, буквально вот в конце февраля он пришел. И вот эти изменения к лучшему, что изменилось в компании Silver Star, это все благодаря ему. И потом вот это случилось, что... А сейчас он как бы один из учредителей компании, новой компании, получается. Сал и Хасан, и его жена Хасана, это хозяева новой компании, получается. Так, вот Сахил тут пишет. Дайте, пожалуйста, микрофон, у меня важный вопрос. Кто там микрофоны включает? Включите Сахилу. Микрофон. Да, ну... Добрый вечер. Здравствуйте. Меня Сахиль, я из Азербайджана. Вот у меня вопрос такой. Сегодня мне позвонили из офиса, который находится в Баку. Аль-Пари офис. Там, конечно, мои земляки работают, да. И как бы поинтересовались, ну, как я собираюсь с ними работать и так далее. Ну, я им предложил, что у меня вот такой вот робот, да. Но индивидуально, чтобы они, ну, компании своей не предложили вот это вот все. И они сказали, что у них клиентов очень много, да, которые хотят приумножать свои средства и хотели бы протестировать нашего нового робота с помощью там каких-то программ, как можно, ну, скорее первым делом, да, и подключать клиентов. То есть у меня вот такой вот момент появился. Можно ли, вот у меня вопрос, наших новых роботов предоставить вообще любому человеку, чтобы они его тестировали. Есть ли такая у нас возможность? Будет ли? Есть, конечно, возможность. Такая по ссылке вашей вы можете зарегистрировать хоть 1000 людей. И когда доступ будет к обучению и роботу, все получат его бесплатно на 30 дней. Поэтому все, что нужно сделать, это зарегистрироваться им по вашей ссылке. Нет. То есть через программу. У них какие-то программы. Смотрят, например, в 2017-2018 году, да, какие результаты этот робот давал. То есть уводит ли своего хозяина в минус или в плюс, то есть по результативности, ну, через программу. Вы имеете в виду, что это database. Получается, что любого робота можно включить на и проверить, что он сделает в течение реального времени за прошлый год. Это, да, любого. Это функция тестирования в MetaTrader, которая, да. Да. Поэтому, когда доступ будет, вот мы же не можем отдать робота кому-то, вот возьмите робота, его получат только после регистрации, вот бесплатно. Я добавлю от себя, Сахил, понимаешь, тут есть какой нюанс. Вот робот Гамильтон и Бенджамин нам каждую неделю выкладывают настройки на текущую неделю. Нам дают команды, когда робота отключить, когда включить. Когда кто-то пытается тестировать робота, как они говорят, прогонять, да, по базе данных, да, за 2018 год, они не могут
этого сделать. То есть получается, когда идет реальная работа с роботом, ты постоянно его контролируешь, ну как постоянно, там время от времени, да, меняешь настройки, иногда включаешь, иногда выключаешь. А когда они тестируют, допустим, за целый год или за несколько лет, они ничего не меняют, они тупо берут одну настройку и гоняют ее целый год. И это разные результаты будут. Да, это не совсем корректно будет, Сахил. Но смотри, я продолжу то, что Павел сказал. То есть, видишь, как раз ребята из Аль-Пари в Баку, которые работают, да, у них есть до 15 числа возможность зарегистрироваться и получить робота бесплатно. Если они зарегистрируются после 15-го, они уже будут платить $247. Для них не проблема платить $247. То есть там я напрямую разговаривал с директором интерконторы. Просто сказал, что если результаты, то есть, ну, как сказать, через программу, да, прогонят, действительно хорошие, то есть они могут потенциальных клиентов вне конторы, то есть, подключать ко мне лично, чтобы я их в структуру и тоже пользоваться этим роботом и по структуре тоже зарабатывать такие вот деньги. То есть напрямую контора будет являться клиентами, партнерами моих. Хорошо, Сахил, смотри, у нас еще обучение должно пройти, понимать, какие настройки будут у роботов. Я так, насколько я понял, будет три настройки на робота, да? Это будет консервативные, средние и агрессивные. Поэтому это все нужно будет тестировать по настройкам. Один раз протестировать по таким консервативным настройкам. И, конечно, нужно выключать раз или два раза в месяц на самые важные новости, которые самые сильные новости бывают раз в месяц, два раза в месяц. И если не отключать, это тоже может сказаться на результат тестирования. Поэтому компания нам будет давать, я так понимаю, у нас будет каждое воскресенье или в субботу уже настройки на следующую неделю. Какие пары мы будем использовать в кольце для торговли. И уже настройки будут уже у нас одинаковые, потому что будет средние, консервативные, средние и также агрессивные. Поэтому как бы сложно сказать. Я самое, что тебе желаю, это подписать всех, кого ты можешь до 15 числа. Если возможность есть, весь Азербайджан подписать, пожалуйста, сделай. Потом увидишь через 30 дней. Через 30 дней результат будет. Люди сами захотят проплачиваться и работать с этими роботами. Ну вот я из своего опыта первый день подключился, на второй день у меня лично от Гамильтона с балансом $386, $93 профит, то есть плюс, почти $100. И, если честно, я думал, неделю проработаю потом кому-то рекомендации, но не смог удержаться почти, то есть айкон 1500 за неделю, то есть вышел. Такое короткое время. Конечно же, заинтересованность большая, люди видят, как сказать, все в окружении, да, но тоже хотят поскорее попробовать и тоже, конечно же, увидев 2-3 дня результаты, конечно же, приведут больше клиентов. Да. Продукт у нас замечательный, нигде такого нет. Я лично сам...